Тарифы нельзя не повышать в сегодняшних условиях, дают понять в Национальной комиссии регулирования энергетики. Отмечают, даже смягчили удар по населению, поднимая их поэтапно в течение двух лет. Тем самым дали людям возможность подготовиться к гипероплатам. Для того, чтобы все споживачи смогли подготовиться, то Зробити утеплення, під закупити лампочки, там я не знаю, тобто замінити лічильники, тому що крім того, комісія прийняла рішення щодо того, що вночі електрична енергія буде купуватися з 50% знижкою. Велики риски, что платежная дисциплина среди населения значительно ухудшится, говорит бывший министр энергетики Иван Плачков. Неизвестно, как в дальнейшем поведет себя курс гривны, который не может не влиять как на платежеспособность населения, так и дальнейший рост тарифов. Трудно прогнозировать. Когда курс 8 и говорит, что он будет 12, не больше, а он становится 25, что можно спрогнозировать? Ну а если она еще раз, 4 раза обесценится, я, я сейчас я не смогу... Прогнозировать. Конечно, сегодня уровень вот финансового состояния в стране и уровень платежеспособности населения крайне низкий. Украинцы в шоке от новых цифр в платежках. Чтобы оплатить коммуналку, большинству приходится во многом себе отказывать. На проезде экономлю, то есть на продуктах питания, которые входят в категорию, ну там, более роскошь, скажем так, вот, на чем еще экономлю? На одежде, то есть уже Магазины, которые были более, более дорогостоящие, уже закрыты. То есть перешли на, на альтернативу, на интернет уже более. Устраиваемся как-то экономить, не оставляем свет, который, чтобы просто нагорал. Да, наверное, научила еще с осени, когда первое там подорожание было. То есть это уже немножко научило, что нужно экономить. Мы в частном доме живем, уже газ начали отключать. Не, безусловно, свет то само собой, потому что как оно будет дальше, это будет очень сложно. Украинцам поможет субсидия, заверяют Киев Совете. На сей раз процедура оформления упрощенная, достаточно свои данные отправить по почте, говорит глава комиссии по социальной защите. И воспользоваться помощью теперь может каждый, даже тот, кто не зарегистрирован по данному адресу, а проживает там фактически. Однако есть тут и свои но. Інша ситуація, чи буде нарахована субсидія, чи ні, це залежить від рівню статків, від кількості людей, які проживають, від співвідношення по соціальному житлу, і від тієї суми комунальних платежів, які нараховані до сплати. В столице 47 тысяч домохозяйств оформлены по старой схеме получения субсидий. По новой желающих будет в 10 раз больше, говорит Крикунов. И уверяет, денег хватит, так как на казначейских счетах для субсидий предусмотрено 25 миллиардов гривен. Киеву обещают миллиард. А вот бывший глава столичной город-администрации Владимир Бондаренко готов поспорить с депутатом. Уверен, такой суммы в бюджете нет. В росте тарифа винит власть и монополистов «Киевэнерго», «Киевводоканал» и «Киевгаз». Якщо у нас сьогодні буде система договірна, я би так сказав, з монополістами починаючи з держави і кінчаючи місцевою владою, люди цього не витримають, і ситуація буде, буде я би сказав, нерозуміння, яке може вилитись у дуже криваві сутички. Бо бо будуть відключати воду. Ну це ще так можна якусь альтернативу знайти в якомусь джерелі під ногами, але якщо будуть взимку відключати опалення, тоді люди, ну як як мінімум, запитають за що. Большинство киевлян не надеются на помощь государства в оплате коммуслуг. Говорят, платить будут до той отметки, которую смогут осилить. А когда возможности не станет, произойти может то, о чем сказал Владимир Бондаренко. Страшное дело. По наших пенсиях, по наших доходах, это выжить невозможно. Алексей Михайлович – пенсионер, ему 73 года. Говорит, что часто у него возникает ощущение напрасно прожитой жизни. Он имеет высшее строительное образование, работал руководителем завода. И что в итоге? Полторы тысячи пенсия, 400 гривен плачу за комнату, лекарства тоже не меньше, а остаться, что можно. Больше ничего. Зробили перестройку на гори людям. Було вже нормально, я жив і мати моя жила вже у 90-х роках. на столі вже і халва, і масло було, все. мінеральну воду в аптеки пілють, вже з колодці не пили воду. А зараз абсолютно не можна прожити. Ну, це звалюють на війну, так дай Боже, щоб доважатися, що війна. Кинчаться. А тогда... сейчас только одни паны. Дикий капитализм у нас, понимаете? А простому человеку выжить невозможно. По иронии судьбы, мини-рынок, где отовариваются пенсионеры, находится напротив нового офиса муниципальной компании «Киевгаз». Современное новое здание из стекла и бетона с охраной. Сейчас частная собственность. А ведь еще не так давно это было муниципальное предприятие и принадлежало оно киевской громаде. Теперь диктует киевлянам цены на коммуналку. Правительство фактически переложило на плечи населения долги на нефтегаз Украины. Но в состоянии ли население это пережить? Я в шоке. Это вообще необъяснимо, не почему такие сумасшедшие цены. Где они их берут, и, и на чем они? На наш называется, чтобы мы погашали их долги. Это же маразм. Я за чертой бедности, и я должна погашать их долги. На каком основании? У меня 1100 пенсии. И мне такую платежку лупят, что мало не покажется. Уже плачу 600 гривен с лишним. Квартплата – это ужасно. Мы никогда не ожидали от Яценюка таких вещей, понимаете? Он же был на Майдане. Он кричал, пуля в лоб, так пуля в лоб. И что же он наделал с стариками, с пенсионерами? Им не стыдно? Что он может думать? Ужас, да и все, больше ничего не скажешь. О чем можно говорить? И какая Европа? какую Европу мы идем? Что эта Европа у нас требует, что, чтобы нам такие тарифы делали? А почему они не делают пенсии нам, как у Европе? И зарплаты? Что, Европа этого не требует? А где же эти пенсии? У Европы пенсии такие, что... Можно и платить за, за, за все, и, и выживать. Еще можно поехать, отдохнуть в отпуск. А я уже, не говоря куда-то поехать, вообще дети не могут поехать. Не говоря уже обо мне. Я еще в 90-м году последний раз как ездила, так и все. Шоковая терапия может для многих украинцев закончиться летальным исходом, предупреждают социологи. Ведь недоступными становятся и лекарства, и продукты. Троекратная девальвация гривны привела к росту цен на все, включая хлеб. Антимонопольный комитет заявил о необоснованности роста цен в столичных супермаркетах, но ограничился лишь рекомендацией их пересмотреть. Надо ли говорить, что к этой рекомендации никто не прислушался? Антимонопольный комитет не работает, им это надо наплевать. Мы как-то выживаем, меньше готовим, меньше едим, больше воздухом дышим. Мы ничего не можем изменить. Но о нас никто не думает, никто. Они как, выжили все с нас, с пенсионеров, и пустили нас. Ужасно это. Ужасно невозможно. Каждый день, буквально каждый день повышаются цены. Это выходишь на рынок, не знаешь, что, куда смотреть и что покупать. На пенсии пенсионерам вообще ужасно. Вот получила сейчас пенсию. Вот выйду, если я уже получила деньги, так я смогу что-то купить. А так. Если городские жители экономят на продуктах, то сельские пытаются эти продукты реализовать в городе, чтобы купить лекарства и заплатить за газ. Арифметика их расходов выглядит так же, как и у горожан. Минус, минус и минус. Я живу в селе. Полтавской области. Пенсию получаю 1100. Я инвалид второй группы. Рак у меня. Вот. И я вынуждена возить сюда продукцию, чтобы выжить. Потому что у меня лекарство стоит на одну, на одну неделю. Мне стоит 300 гривен. Как мне за 4 месяца, за 4 недели заплатить 1200 при пенсии 1100? Экономисты говорят о несостоятельности реформ, построенных на плечах населения. Посмотрите на реформы. Реформы все направлены на расходную часть бюджета, экономики и так далее и тому подобное. Вы не найдете ни одной реформы так называемых. Потому что в этих реформах нет абсолютно ничего от разума. Это формализм. Раз не сходится тут, уменьшить вот это. За счет кого? За пенсионеры, там, зарплаты, то, другое, третье. Нигде не сказано о доходной части, о росте экономики, о складывании какой-то э, хотя бы структуры, о месте Украины в мире и так далее. Из этого ничего нет. Что вы увеличите доходы. Зачем вы урезаете? Сергей Яровенко говорит, что в социально-экономическом плане Украина не получала такого удара с конца Второй мировой войны, а политологи предрекают, что за экономическим кризисом последует политический. Одного без другого не бывает. Экономики без политики. У нас часто политика влияла на экономику. Собственно, что сейчас и происходит. Политический кризис, что у нас его нет в стране, он есть. Что у нас нет экономического кризиса, он тоже есть. Вопрос заключается в другом, ребята. Мы когда смотрим на ситуацию, банкиры, они шумные ребята. Это, ну, они об этом говорили еще до неподписания ассоциации. Но это же было русским, английским, немецким. Китайским языком сказано, что ребята, проблему будут кризисные явления. Нужно готовым быть к ним. Нужно считать риски. Вот ключевое слово: считайте риски и свои возможности при подписании ассоциации, при отношениях с Россией. Сделали. Вот знаете, вот таким с маниакальным упорством, с точностью до оборота. А вы теперь удивляетесь, почему нет? Да это уже произошло давно. Это мы сейчас, знаете, будет. Это уже происходит. Это уже наступают последствия.